добрий знову громадські онлайн я Христина Бондаренко обіцяна студія по Криму анонсована ще вчора. Ми обіцяємо, що щодня протягом цих трьох днів річницю референдуму будемо говорити про Крим, оскільки це є важливою темою і про неї не варто забувати. Будемо говорити із Сергієм Коніцином, народним депутатом від блоку Петра Порошенка, але зараз ви є позаштатним радником президента. До цього часу ви тривалий час були представником президента у Криму і ну, можете говорити і знаєте ситуацію, яка була до, до того там і настрою, тому що були в Севастопольській міськраді. Тему ми охарактеризували як Крим повернути не можна забути. Кому можете ставити або не можете ставити там, де там де вас хочеться до речі, де би ви поставили кому в цьому ну, реченні в конце. Після слова забути. Повернути кома не можна забути, чи повернути не можна кома забути? Повер... Крим повернути? Крим повернути не можна забути. Не можна забути. <гум> Нагадаю, що в нас є скайп, громадське підкреслення ТІВІ. Телефонуйте, ставте своє запитання. Почнемо ми розмову, ви от щойно повернулися з Верховної Ради, такий сьогодні був досить напружений день. І от бачимо, що. Після цього особливого статусу для Донбасу депутати проголосували ще низку законопроєктів. Ну і зокрема читає, що Верховна Рада закликала світ засудити порушення прав кримчан окупаційною владою. І е, Верховна Рада просить ООН, Європарламент, парламентські асамблеї Ради Європи та ОБСЄ засудити порушення прав кримчан окупаційною владою. За приголосило 302 народних депутати. Ви є соавтором цієї так постанови. І хочеться від вас детальніше почути про неї. Ну а далі вже будемо говорити про сам Крим, про стратегію повернення і, і, і інші теми, що стосуються довкола Криму. Ну кстати, в постанову була додавлена в автономній Республіки Крим у місті Севастополі. Потому что нам нельзя забывать, это, это, там две административных единицы, но это единая территория, и, и права нарушаются и там, и там. Поэтому э, с голоса внесли сегодня еще и Севастополь, и, и в название, и в, в текст по сути. Но на самом деле вы знаете, что происходит в Крыму, что там исчезают люди, особенно крымские татары, что там фактически идет попытка уничтожения представительного органа крымских татар Меджлиса. Что, что там, даже если вышло там 20 человек памятнику Шевченко на э, 9 марта годовщину, в годовщину дня рождения Кабзаря, mm -hmm. и этих людей за то, что они вышли с украинской символики, арестовала полиция, я не могу себе представить, чтобы где-то в памятнику Пушкина в Крыму, в украинском Крыму, вышли российские граждане, и их арестовала украинская милиция. То есть, э, там выдавливается, по сути, своей интеллигенция, бизнес выдавливается. Дальше. Как, как на курорте на Крыме можно вообще поставить жирную точку? Я перепрошу, раз сразу по цьому, по По акції, та після якого затримали трьох активістів. Вчора у цій студії були громадські діячі, і зокрема Ліза Богуцька, так активістка, ми теж обговорювали цю тему по мітингу, і вона каже, що насправді їх обурило, як громадських громадських діячів, як журналістів, як громадян Криму, те, що оця тема, так що троє активістів були затримані на акції на підтримку Кобзаря, настільки була поширена українською владою, настільки був піднятий оцей галас, і за кордоном в тому числі то не належна увага була приділена все ж таки українською стороною цьому інциденту. Як ви можете це прокоментувати? Ну я не хочу крим українським політиком оправдувати. На самом деле, определена определенне об'яснення тому є. Ведь одна із цілей війни на Донбасі відвлечьні мані общественності від Криму. Поэтому война на Донбассе, кровопролитие, ну, как бы затмевает крымскую ситуацию. Это одна из целей Российской Федерации, людей, которые там, марионеток, которые этим занимаются. Поэтому на самом деле понятно, что там люди действительно борются в тяжелейших условиях, в условиях, по сути дела, такого политического геноцида, когда людей крадут, арестовывают, закрывают вообще за смешные вещи. И да, наверное, нам нужно не забывать о Крыме, и, и я все время не устаю говорить во всех интервью о том, что до тех пор, пока мы не создадим центральный орган исполнительной власти уровня вице-премьер-министра по оккупированным территориям Крыма и Донбасса, мы не достигнем никаких серьезных результатов. У нас сегодня в правительстве существует какой-то департамент с непонятными полномочиями, но что такое директор департамента? Не хватит полномочий даже руководителей, если это будет служба, даже если это будет министр. Потому что у миллионов проблем людей, живущих в Крыму, Севастополе и на оккупированном Донбассе миллион проблем. И миллионами проблем должен заниматься статусный человек и статус, статусный орган центральной власти. У нас такого органа на Украине нет. Если мы дальше будем так себя вести, мы в обозримом будущем не вернем ни оккупированный Крым, ни оккупированный Донбасс. И надо это совершенно очевидно понимать. Але ж ви е, у законодавчій владі більше того, ви входите до пропрезидентської пр фракції, то чому власне цим не займаються депутати? Тобто рік пройшов вже є група Крим, так, яка є у Верховній Раді, але ну зізнаємося, і ви, мабуть, про це знаєте. Вона не є настільки впливовою, настільки і не настільки чисельною, можливо, як би хотілося би, так і що їй вдається все ж таки робити, і чому от ви зараз та засуджуєте, що немає там в нас віце-прем'єра, дійсно немає із питань Криму, але пройшов рік. Чому так? Знаете, в какой-то степени мне сложно это объяснить, потому что это в большей степени полномочия правительства, нежели президента. Я не один раз говорил с Арсением Яценюком, Он ведь у меня, когда я был премьер-министром Крыма, был министром экономики. И я не, найду, не могу найти для себя объяснение, почему у нас не вводится этот центральный орган с таким статусом. Вот не могу. Я могу вам сказать, что. Группа старается работать. Вы знаете, что Гайчеренко даже в Москву поехал, его там задержали. Мы там ветераны афганцы ездили в Москву на съезд афганцев. Там и тоже шуму наделали приличного, потому что никто не верил, что Украина туда приедет в сентябре прошлого года. Джамилев с Чубаровым активно борются во всех международных организациях. Чубаровы сейчас за границей. Более того, мы сейчас подготовили письмо от меня, как бывшего премьера, губернатора Севастополя Чубарова и Джамилева на президента, с тем, чтобы существенным образом оздоровить и кадрово усилить представительство президента в Крыму, которое находится на территории Херсонской области и практически никакой эффективной работы не ведет. По... У нас нет сегодня, мы за год могли вообще-то родить государственную комплексную программу по нашему линии поведения по отношению к Крыму, Севастополю и Донбассу. И, я обе, и я, этого не произошло, и, и мы стараемся это делать и настаиваем на этом. Я думаю, что в конце концов нам удастся этого добиться, потому что и я считаю, что такую программу должен утвердить Совет национальной безопасности. Она не может быть вся предана публичности, потому что, как айсберг, да, то есть вершина может быть не самая большая, должна быть предана публичности, чтобы вся Украина знала, что страна не отказалась от своей территории. А очень много там вопросов связанных с работой спецслужб, с работой на дипломатическом уровне, в судах международных, в ООН, в ОБСЕ. Не все можно будет придавать огласке. Но такая программа должна быть. И мне непонятно, почему мы до сих пор ее не разрабатываем. Вот за это группа Крым в том числе, и не только группа Крым, и лидеры Меджлиса, и, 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 просто депутаты, политики, и люди, которые переселились с этих территорий, борются. Мы будем бороться и, и пытаться все-таки объединить наши усилия, с общественностью в том числе. Вот вы знаете, вы говорите про то, что вы сказали, держава не забыла про Крым, но складывается впечатление, что навпаки, мы вчера говорили скайпом из женщин, Яка мешкає у Севастополі, і вона каже, що за цей рік щодня стає все гірше і гірше, і в них такі враження, що про них абсолютно забули в Криму. Ну, чого вартує цей закон? СЕС, так, коли люди є не резидентом України, фактично перебуваючи на своїй території, де Україна таким чином визнала вже, що Крим є неукраїнським цим законом. Як ви можете на це відповісти? Що ви робите за цей рік? Що зроблено? Можете от конкретно покроково сказати, що зроблено для людей, які зараз в Криму. Я могу вам сказать, что то, что я уже, собственно, сказал. Я, поверьте, и на всех уровнях, и как депутат, и как советник, да, и как крымчанин, делаю все возможное. Я не могу все огласить в эфире, потому что есть корректные вещи. Чем мы сегодня занимаемся? С тем, чтобы попытаться усилить те структуры, которые Должны работать на Крым. Вот я вам сказал, допустим, о представительстве президента, mm -hmm. да? Оно существует уже более года. Я, по-моему, 26 марта ушел с этой должности. После этого эту структуру перенесли в Херсон. Они в каких-то там нескольких кабинетах работают. Там работает там женщина какая-то. И может она и хороший человек, но никто не видит, чем она занимается. А какие солидей я не знаю, там, по-моему, там с десяток их всего, но, но и в Крыму представительство было там 35 человек. Но дело же не в этом. Дело в том, что я считаю, что мы должны а э, кадрово усилить и развернуть работу представительства президента Украины, работающего в Херсонской области, для того, чтобы это, о, этот орган вместе с областной государственной администрацией Херсонской области встречали и провожали крымчан, особенно тех, кто не предали Украину. Люди э, на оккупированных территориях не должны чувствовать себя брошенными и обездоленными. А для этого должны быть структуры власти, представительства президента в Херсоне и в Киеве, э, в кабинете министров в первую очередь, потому что исполнительная власть это отвечает, не парламент, которые этим должны заниматься. Если вы у нас спросите сегодня, кто этим занимается, у нас вам скажут все и никто. И в этом наша беда, я вам говорил, что мы сейчас афганцы, депутаты, вернулись из Донбасса. Мы были там пять дней, мы проехали, там встречались с губернатором Александром Кихтенко. Были в Краматорске, в Славянске, в Артемовске, в Солидарии, на Луганщине. И ведь есть... В чем беда? Мало того, что все устали от войны, есть еще проблема в том, что у многих людей ощущение брошенности. Даже на тех территориях, которые освободила украинская армия, у людей есть чувство безысходности. Слушайте, я, мы даже говорили, слушайте, есть ведь даже опыт на нашей войны в Афганистане, да, когда были советские войска и были на этих территориях специальные отряды, которые медики оказывали помощь населению. Да, были отряды агитации и пропаганды, которые раздавали листовки на языке и дари, Были те, кто привозил продукты. Да. У ну, нас и Министерство информации, до речи, за которое вы так само А я голосовали. вообще не понимаю, что оно делает. Я с Юрием Ростиславовичем с этим говорил. Мы, мы, мы порекомендовали, скажем, одного из депутатов прошлого созыва, человека, который 10 лет дольче вели в Украине, возглавлял э, квалифицированного журналиста, афганца, спецназовца, mm -hmm. который со мной был в Луганске, в Крыму. Вот когда мы там mm -hmm. да, уходили от погони, mm -hmm. сейчас со мной везде на Донбассе. Мы говорим, возьмите, сделайте заместителя министра информации, который будет отвечать за информационную политику по Крыму, по Севастополю, по оккупированным и освобожденным территориям. Это целая комплексная программа. Там до сих пор вещают уже на освобожденных территориях российские каналы. Канали... А что за людина, можете назвать, Такого вы предложили? Я предлагал, есть такой Виталий Крути. Mm -hmm. Значит, и могу сказать, что... Ну, на сегодняшний день, к сожалению, не слышат пока, но потом, ну, да, смешно, слушайте, создать министерство информационной политики и сделать бюджет 4 миллиона гривен, угу. это на э, два месяца содержания. А вы же голосовали тогда, так, за створение? Я, э, слушайте, вот. я голосовал, мы же голосовали в целом за кабинет министров, мы же не голосовали там угу. отдельно по министерствам, мы голосовали в целом за структуру. Я считаю, что она должна быть, и министерство пусть будет, не для цензуры, угу. Может быть, для того, чтобы была государственная информационная политика, и меня в первую очередь интересует, не только, скажем, на Украине, а есть, допустим, телеканал АТР, знаете, в Крыму, так. его уничтожают. Угу. Он стал всемирно известен благодаря его позиции во время оккупации Крыма. Но и у него сейчас забирают радиочастоты, его просто уничтожают. Почему нам не создать АТР, скажем, на территории Херсонской области? Сергей Костинский мает этим заниматься. Вы очень знаете, что он призначен так само по справах Крыму в Министерстве Я не знаю, кто чем должен заниматься, но этим надо заниматься было вчера. Почему, Я на примере, да, АТР, почему мы не можем сделать АТР и создать им условия на территории Херсонской области? Сегодня же не, не надо вещать в аналоговом режиме, правильно? Можно Есть интернет, есть спутники. и Почему нельзя вещать на территорию Крыма, на территорию. Так... А кто Цимофробыты вчера? Ну кто? Ну, у нас что, кроме. У нас что, не было госкомитета по телевидению радиовещаний? Что, обязательно. Ну, министерство родилось недавно, а госкомитет был... Да у нас армия чиновников, слушайте. Армия чиновников, которая должна этим заниматься. Мы на сегодняшний день очень серьезно проигрываем в информационном поле, вы знаете. Проигрываем. Потому что э, чего боится тьма? тьма боится света. В том числе информационного. Посмотрите, что Россия. Э, я ведь э, 6 лет был премьером. Да, я в Крыму как бы за 23 года политической деятельности не проиграл ни одни выборы. И мэром, и премьером, и губернатором, кем только не был. И могу вам сказать, что... Мы все равно там поле информационное как-то развивали, поддерживали густили радиокомпанию и так далее и тому подобное. На сегодняшний день э, там уничтожаются последние информационные оставшиеся ростки украинской демократии. И мы ничего не делаем для того, чтобы э, на на накрывать. Посмотрите, как они отзомбировали крымчан. Которые, пусть и фальсифицирован референдум был, понятно, что там не пришло там ни 70, ни 90 процентов, но как отзомбировали этих людей. Я за неделю до ввода «Зеленых человечков» в Крыму докторскую диссертацию в Таврическом национальном университете защищал. И когда пришел там в салон парикмахерский, где там 15 лет стригся, и мне там директор салона говорит, а вы знаете, что 20 тысяч бандеровцев и правый сектор вот с такими рогами приехали в Крым, и тут чуть ли не, не едят у русских, понимаете. Их настолько образованных, интеллигентных людей э, годами зомбировали и работали. А мы же этому ничего сегодня не противопоставляем. Понимаете? И при, при таких подходах, при да. таких подходах мы. Э, я хочу сказать, что вот сейчас там я написал администрацию президента с теми э, людьми в Крыму, кто квалифицированно работали в органах власти. Многие из них уезжают оттуда. Оттуда интеллигенция выдавливается. выдавливается. Этих людей, кстати, надо забирать забирать здесь в Киеве. Они лучше их Крым никто не знает. То же самое с Донбасса. Мы написали сейчас докладную записку на имя президента о том, что бы мы считали сделать по Крыму необходимо. Будем коли наді... ви написали це, ць... ну просто я за пояснюю да. так трохи дивно виглядає, коли ви кажете, що ми нічого не робимо і Україна нічого не робить. І при тому, знаєте, до вас, як до народного депутата, питання нових ну, про про президентські фракції, то фактично у вас є усі важелі впливу, і у вас був рік, ну ви понимаєте. Я ж не списуюсь там за щитов, що може бути чого-то я не доділа. Ну, якщо ти там один із 150 або із депутатів, ну. нельзя преувеличивать свои возможности. Поверьте мне, конечно, есть и объективный фактор. Когда победил Майдан, все структуры власти были в стране пропитаны духом Януковича. Силовые, милиции, армия и так далее. И удар по нам нанесла, та же Россия нанесла в самый неподходящий момент. Янукович сбежал, но все люди начиная от людей в погонах, заканчивая чиновниками, остались практически сформированы той властью. И, и тут еще война началась. Украина истекает кровью. У нас тяжелейшее финансовое положение. Мы потеряли 15% территории, 20% промышленного потенциала. У нас практически страна была на грани дефолта. И, и переломить эту всю машину... Изменить быстро не удается. Но я считаю, что э, сверстать такую программу мы были в состоянии, в том числе по Крыму и Севастополю. І, і все, що в моїх силах я буду делать для того, щоб така програма родилась в ближайшому майбутньому. Ви до речі, говорили ну, мовно кажучи, так, втопи з Росеням Яценюком, Ви його добре знаєте, так він був міністром у вашому уряді да. в Криму. Чи ви говорили з ним так, от ну особисто там протягом цього року? Чи були у вас можливо з ним зустрічі, на які би ми могли б донести йому, або він би дослухався до вас? Чи він може звертався до вас, до людини, яка знається на на, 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 на цьому півострові? Честно скажу, не было таких встреч. Я, если вы интересовались историей, подал в отставку в прошлом году с должности представителя президента именно потому, что приехав из Крыма и увидев, что там происходит, и изложив устно и письменно, что нужно делать в Крыму, чтобы не было референдума, меня тогда не услышал ни Турчинов, ни Ценюк, никто не услышал. И более того... Вы тогда уже понимали, что, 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 что это до этого все идет, так? Ну, конечно, я, думали, я понимал, так? что референдум будет, но я знал, что не стояла на первоначальном этапе задача ни у России, ни у тех в Крыму марионеток полностью отобрать Крым. У них была задача максимум Севастополь отобрать как военно-морскую базу, а из Крыма сделать государство в государстве. И можно было предпринять шаги для того, чтобы Отдать Крыму любые полномочия в бюджетной, языковой, гуманитарной любой сфере, кроме суверенитета. То есть незыблемость того, что это Украина. То, вы считаете, и что можно, бы... было это можно было и... и крымские вожди, и те... mm -hmm. в Кремле люди, которые организовывали, они ставили именно такую задачу: создать государство в государстве. В силу слабости новой власти, которая пришла, на это можно было идти. Но надо было принять серию законов. Я предлагал вернуться к закону 1992 года, который я в первом созыве, как депутат, принимал о разграничении полномочий между Киевом и Симферополем, где Крыму отдавались колоссальные полномочия. И такой закон действовал. Потом мы похоронили этот закон, Киев похоронил, потому что там Мешкова президента идиота избрали и прочую ситуацию. Но можно было вернуться, принять и сказать крымчанам, мы отдаем вам все, кроме суверенитета. Но Вас мы не послушали, так? Не президент? послушали. Более того... Сражался крымско-татарский народ. 300 тысяч населения. Подавляющее большинство сражалось. Люди выходили на улицу с детьми, с украинскими флагами. Плакали, останавливать, пытались остановить эту беду. Проходит Совет национальной безопасности через день и каждый день в Киеве. Я представитель президента в Крыму, меня не приглашают ни разу. Джемилев Чубаров, лидеры Меджлиса, их ни разу не пригласили. Как можно было принимать решение по Крыму, не привкає людей, які руководіли Кримом або Лілі, которії являються лідерами э, народа сражаючогося за Україну. знаєте, схожа ситуація така була. От я брала інтерв'ю Сергія Тарути, який був головою Донецької, так облдержадміністрації, і от він зізнався, що насправді. Э, Ну, не говтобто Арсенія Ценюк навіть трубку не брав так від нього, тобто не було таких частих аудієнцій з прем'єр-міністром, і він не міг докладати те, що він хотів донести, так і уряду, і так само і президентом. До речі, в нього було лише декілька зустрічей. Чому вищі керівні органи не чують не чують людей звідти? І від цього інше питання: чи спілкувалися ви з президентом? Чи говорили ви з ними, що яка його стратегія? Вы знаете, ну, наверное, Сергею Тароте надо было быть настойчивым. Я могу вам сказать, я с президентом, все, все разы, которые я встречался с президентом, я встречался с ним в 2 часа ночи, в 4 часа ночи. Президент работает на износ до, до, до утра, чтобы вы понимали. Вот реально, первый раз я к нему попал без 15.4 утра. Это, а он через 3 часа он улетал, первый раз он улетал в Краматорск в зону АТО. Но да, я просидел 8 часов. Я понимал, что в стране война, я 8 часов ждал, и я попал. Потому что мне это было надо. И я как бы президенту сказал то, что я хотел. И все те разы, которые я к нему попадал, я возглавляю все украинские ассоциации ветеранов афганской войны на Украине. Вот 13 февраля я был у президента перед нашими праздниками, день окончания афганской войны. Как раз были подписаны Минские соглашения. Я еще ему сказал, Петр Алексеевич, 15 февраля закончилась Афганская война, и с 15 февраля подписаны Минские соглашения. Дай Бог, чтобы эта война, ее конец начался с 15 февраля. Символично. То есть у нас был меморандум подписан с кандидатом в президенты Порошенко, афганцев Украины. Мы, по его поручению, несколько месяцев ездили по всем гарнизонам, бато. И сейчас вернулись оттуда, потому что после этих поездок я ему докладываю ту правду сермяжную, которую мы там видим, общаясь с нашими солдатами, с жителями Донбасса, с тем, что мы видим. В Крым я не езжу, меня туда не пускают, я не въездной. Хотя у меня мама там, сестры, племянники. Поэтому сейчас, допустим, вот будучи на Донбассе, пообщавшись там с Кихтенко и с там, другими руководителями, мы позвали и афганцев из Донецка. Председатель там, областной организации афганцев. На, на, в Донецкой области было 18 тысяч ветеранов афганской войны. 6 тысяч в Луганской области. Тысячи сейчас с той стороны, тысячи с этой. И мы встретились с этими парнями. Мы знаем, что у нас уже около 100 афганцев погибло здесь, с этой стороны. Там погибло не меньше. Мы встретились и сказали, ребята, может пришло нам время сказать ветеранам войны. Может закончим войну. И у нас родилась идея, кстати, идея родилась в здании областной администрации Донецкой в Краматорске, о том, чтобы провести, может быть, в апреле или в мае форум, на который съедутся тысячи ветеранов афганской войны с оккупированной и неоккупированной территорией. А это в У нас пока... родилась такая идея, ага. ее поддержали донецкие афганцы, о том, чтобы провести такой форум с рабочим названием «Закончить войну». Закончим войну. Мы сказали этим парням, с которыми у нас общее, общее прошлое, когда мы в Афгане, извините, трупы друзей таскали, там делили последний кусок хлеба или воды, мы им сказали, ребята, у нас с вами есть общее прошлое. Неужели мы, которые знаем цену крови, цену дружбы, давайте мы, может быть, скажем, свою точку зрения? Пусть минские политики договариваются, нормандская четверка. А может быть, нам пришло время сказать свое нет войне? И остановить это кровопролитие и безумие, может быть, афганцы с двух сторон добьются того, чтобы были освобождены пленные сотни, которые находятся сегодня и семьи которых не могут увидеть. И мы пришли к единому мнению, что мы будем готовить такой форум, и даст Бог, мы его проведем. Мы даже готовы в Донецк поехать, в Луганск. Мы этого не боимся. Потому что это Украина, и мы готовы туда без оружия приехать, со всей Украины, ветераны Афганистана, и сесть за стол переговоров с такими же афганцами, которые там живут, не с теми, кто стреляет наших солдат, а с теми, кто живет и работает там, и те, и те, кто тоже не хочет войны. А если вернуться к теме Крыма, вы говорили, что встречались с президентом. Чи, на вашу думку, есть в него та стратегия, понимание, как все-таки повертать Крым? Я могу сказать, что у него есть жесткая и твердая позиция, он об этом везде заявляет, в том числе сейчас в Германии, там, в ОБСЕ. Ну, ну, вот да, все заявляют. Да, да ну, то я, э, я не могу вам всего сказать, но я могу вам сказать, что он слышит. И мы сегодня готовим, и я, и Джамилев являемся советниками президента. Mm -hmm. И мы готовим сегодня свои предложения. Часть из них, как я вам уже говорил, мы изложили о том, что, на наш взгляд, нужно сделать для того, чтобы э, вернуть Крым. Когда эта стратегия, ну, кажучи говоря, которая сейчас уже прописана, когда она будет Может, Можете хотя бы, ну, какие-то там даты, кроки, или там вообще нет в них Вы знаете, не, не мне принимать такое решение. Но вы что-то но, но, да, но я думаю, что такую программу надо делать не медленно. И чем быстрее мы ее сделаем, и чем быстрее мы ее задачим, ведь каждый механизм государственный должен знать, что он должен делать. Когда в этой программе будет прописано, не будет хаотичного движения. МИД будет знать, что они должны делать на уровне дипломатическом. Минюст должен знать, где и как они должны в каких судах судиться за эти территории и за ущерб, нанесенных нам спецслужбы должны знать, что они будут делать, Мининформполитики должны знать, что они будут делать, понимаете? И все это должно быть не так, что министр сидит и думает, а что мне по-крыму делать? У них на столе должен быть документ, где будет написано, что каждый будет делать. от кого делать. это залежит? Так, чтобы это, так оно и было. Я считаю, что, э, я уже вам сказал, я считаю, что Совет национальной безопасности должен определить такую программу. Mm -hmm. Но ключевая роль в этом должна все-таки принадлежать правительству, потому что министерство, у нас все-таки парламентская президентская республика и исполнительный орган власти, это кабинет министров. Понятно, есть силовые структуры, спецслужбы, это президентская вертикаль, но э, у них должен быть свой блок. Но он может быть не самый главный, а есть Минсоц политики. Мы сегодня, разве у нас сегодня есть программа, вот миллион беженцев с Донбасса, а у нас есть программа их трудоустройства, обустройства. Я такой программе не знаю. Да, министр Розенко бьется, да, они что-то стараются делать. Да, где-то там 4000 тысячи домов поставили немцы. Но, а кто сказал, что мы эти домики строим там, где надо? А вы можете с этого такого самого Розенко спитать в пятницу на дни уряду, то выкликать до себя на килы, мовно Я зам председателя комитета по социальной политике. Я могу вам сказать, что я недавно проводил заседание подкомитета, на котором были все министерства и ведомства. Им очень жесткий был разговор, и наш комитет принял решение о том, чтобы упростить процедуру получения социальных пенсий и пособий для жителей оккупированных территорий Донбасса. Потому что там никогда мы не сделаем революцию над территорией оккупированной, если там люди не будут верить в нас, в свою страну. Правильно? А если для того, чтобы бабушки или шахтеру, который 40 лет просидел в шахте, и у него там 2000 гривен пенсия, а ему для того, чтобы ее получить, надо приехать в Краматорск, Славянск, где стоят наши войска, но для этого надо раздать кучу взяток, начиная от сепаров, которые возьмут с них для того, чтобы их на в автобусе привезти, на блокпостах раздать, и потом еще участковым дать, чтобы справку липовую получить. А что вы, как депутаты, робота, чтобы люди вам поверили? Ну, знаете, это такой всеобъемлющий вопрос. Я Делаю то, что я могу делать. Я вам сказал. Э, я стараюсь и на уровне президента, и на уровне фракции проводить те решения, которые, вот как сегодня, соавтор, да, mm -hmm. или там э, по линии комитета соцполитики политики, есть законы и постановы об упрощении процедуры получения социальных пенсий и пособий людям, живущим на оккупированных территориях, гражданам Украины, да, или заявления по Крыму. Как ветеран афганской войны и руководитель Афганской организации Украины, я стараюсь сегодня делать реальные шаги по урегулированию конфликта на Донбассе. Поэтому, ну мне мені є що сказати, і я веду честную відкриту ігру в этом плані. Но я э, не самый старший в этой стране. Я зрозуміла. Дякую вам за, за цю розмову. Дуже дивно, що так, що ми втратили вже рік, але ну маємо сподіватися на те, що все ж таки, як ви казали, це має бути вже швидко і стратегія. Да. Все ж таки, да. і розуміння того, що Крим має Будем бути українським. Так, виправляйтеся, будь ласка, ну, тому що люди вам вірять.